В Южно-Курильске из-за циклона пострадала местная спортивная школа. Ураганным ветром просто вырвала часть стены здания. Кадры с места происшествия опубликовали в местном телеграм-канале. Комментаторы уже сравнили качество постройки спортивного объекта с домиком Нуф-Нуфа из сказки о 3 поросятах. Зато на серфинге можно покататься. Сквозную дыру бассейна задувало весь день. Конструкция продолжала рушиться. Восстановлением займутся, как только стихнет ветер. Для этого уже определили подрядчика и степень повреждения.